по-прежнему вдоль Селенги. Жилье нашел, но движение такое прям тяжелое. Снежок идет, где-то голый лед, где-то асфальт, где-то вот такие вот всякие. То ДТП, то фура перевернутая, не успел заснять. То есть такая обманчивая дорога. Приходится ехать аккуратно. Темп вот небольшой. Мне кажется, что летишь. Пройди здесь днем, здесь можно было побыстрее пройти, конечно. Ну, тише едешь, дальше будешь, как говорится. Ну, видно, как отрабатывает автосвет. Прям очень хорошо, мне нравится. Прям, ну, фактически встречные водители особо не жалуются. Своевременно включает, выключает свет. Вот на других машинах как-то я вот, ну, то ли не ехал так на нем плотно, то ли не так хорошо отрабатывали. Сейчас поезд догоняем с левой стороны, его плохо видно. Он видит, что встречки идут и не включает. Вот можно только в принудиловку врубить, конечно. Появляется потихоньку скопление машин, уже особо не разгонишься, и усредняется скорость в лучшую в плане экономии. Раз и дальний включил, увидел вблизи огни, габариты, так сказать, впереди идущих авто, и вырубает дальний. Если они далеко, то он едет на дальнем. Если вблизи, то логично распознает и переключается. Так, ну еду дальше. Бронировал я жилье в Слюдянке. Там я уже останавливался. Навигация показывает, что в 11 с небольшим приеду. То есть мне еще 3 часа 26 минут ехать в среднем. Таким темпом. Но если снегом завалит, будет еще позднее. Еще 230 километров пилить, а снега валит прям. За этот перегон первый раз я в такой попал. Неприятная новость. Хотя на улице всего -5. Лишь бы не начал таять еще тут. Будет вообще каша. Ладно, буду следить, что у нас там на радаре. Какой-то праздник нам приходит. Единственное, плюс только расход постепенно начал сокращаться. Все больше и больше. Колонна собирается, и все. Теперь диски опять заскрипели. Взяли за старое. Попробую здесь обогнать, иначе дальше я за ними вставал, и 3 фуры, ну, просто не обойдешь. Они дорогу заметают. Так что все, радар залепило, подсказывает. Будем ехать по звездам.
только обогнал, сразу скорость больше стала. Логично. Прям как в Стартреке. Как тут ехать? Да, туманки бы сейчас не помешали, которые у меня за спиной в коробке лежат. Так, буду рулить, а то прям снег прям на обочине везде, по центру. Поселок Горный. Везде бы так с освещением. Крайне тяжело. Ничего не видно. Метров сколько там? 20-30. Что-то проглядывается. Если так кто-то на обочине будет стоять, конечно, это очень опасно. Но снег, я думаю, не закончится еще долго. Вариант только ехать. Благо бензина у меня прилично. Даже если остановиться где-то там заночевать, то до утра должно хватить. Главное, чтобы еще больше не засыпало. То пойдут колонны, грейдера, песок, камни. Сзади мне стекло закидало так, что если сзади светит, то ничего не видно. Вот так вот. Постепенно сзади меня попутчик догнал. Ориентируюсь по габаритам. И что-то не хочет меня обгонять. Едет за мной. Я его понимаю. Да, и вот теперь самое важное — смотреть за температурой. Показывает сейчас -2. Я больше чем уверен, что на улице гораздо ниже. Из-за того, что обильный такой снегопад уже, наверное, час. Там наверняка у меня морда уже, как у челюскинцев, вся в снегу, во льду. И те прорези, которые вначале сделали мы с Николаем, казалось бы, можно было 2 ограничиться, мы сделали 4. Теперь приносит свои плоды. Мне не придется теперь выбегать как Халк, рвать там в тапочках, в которых сейчас я еду, опять по сугробам, как мне раз было в том году, разорвать морду, чтобы не закипеть. Ну вот, оптимальное количество отверстий спасает на данный момент от перегрева, но пока будем следить. Посмотрел в округе, у меня по гисметео где-то -6 должно быть, а по градуснику показывает -2. Недавно было -3, дело к ночи, но почему-то только теплеет. Это как раз из этого снега. Но следим за приборами. Отверстия, которые были сделаны, даже они не помогают. Морда залеплена. Так, находим немного дрифтанем. Встаем на аварийку. Дверь открыта. Посмотрим, что с мордой. Ну, как и говорил, морда вся залеплена. Отверстия работают, но необходим приток.
почистим зубы. Посмотрим, до ночлега доеду, там по погоде, может быть, снизу придется прорезать, если будет еще снег идти. Такая вот погодка. Почистил, не намного хватило. Но надо пытаться проехать дальше, потому что все фуры стоят, все ждут, автовозы все ждут. И они уже, вон, видно, песок насыпают, там что-то грейдеры потирают руки. Сейчас мы будем ехать во главе колонны. Это просто будет заднее место, если за ними ехать, если ночевать, пытаться переждать снег. Поэтому будем пытаться прорваться. Придется прогуляться по снежочку. Да, они уже с песком стоят, заправляются. В общем, здесь баня через дорогу, раздевалка. Пока дойдешь, а я все в тапочках гуляю. Я выскочил, думал ненадолго, пришлось бежать аж куда-то туда, блин. Так, ну, видимо, сейчас придется все-таки переобуться. Так. Посмотрим еще, и придется, может быть, резать. Неохота, конечно, резать, еще долго ехать. Заправляемся и стартуем. Почти все влезло. На штукарик заправился доверху. Мало ли. Так, пожалуй, переобуюсь. Это не ботиночки. Валера, настало твое время. Это ставим для бассейна и спортзала в Анапе. Небольшой термос у меня горячий. Можно порассматривать машины. Но фуры не останавливаются. Фуры идут пока можно, иначе потом будет понимать, что могут попасть в завал. Перекроет вообще весь Култук. Вот, и смысл есть подольше пройти, иначе будет тут коллапс. Ну, посмотрим, тут китайцев. Какой-то Nissan AD тут стоит. Что-то еще. Фит, что ли, или что? Ладно, не принципиально. Так, ну температура поднялась на датчике до плюс 10. И до ночлега тоже порядка 10-11 километров уже. Думаю, дотяну там и утром уже буду аккуратно прорезать. Температура, кстати, поднялась тоже окружающая. Порядка что-то около нуля, -1. Что-то типа того. Но морда, тем не менее, закидывает все. Видимости нет вообще. Ближний, дальний. То есть некоторые фуры стоят прям брошенные. Какие-то знаки поставили, типа аварийные. Думают, их там видно. Так, ну по-прежнему у меня 12 градусов, а в Слюдянке -1 сейчас. Буквально 3 километра мне до места уже. Открыл окошко и печку включил, чтобы часть тепла
масла скидывала. На всякий случай. Попался бесстрашный автовоз, который везет машины. Во что бы то ни стало. Видимо, необходимо привезти к заказчику. Горячий парень. Так, ну вот, собственно, приехал на место ночлега. В таком состоянии. Машина вся в снегу, во льду. Но вот в чем, собственно, почему росла температура на бортовом. То есть датчик находится внутри, где-то в начальной части, так сказать, отсека. А отверстия, вот, какие были, вот что с ними стало. То есть все пазухи забиты, блин. То есть вот они обледенели. Все, но низ, естественно, он пропускал, пока сухой был. Плюс его еще забило. Поэтому за этим надо внимательно следить. Ну, уже отогреется. Оттает что-то до утра, посмотрим. Или не оттает, потому что там тепло сейчас внутри. Сейчас уже не буду, надо же глядя это все делать. Ну, движка будет в тепле, хуже не будет. Предвижу кучу критики там. Специалистов много напишут сейчас. А так на улице вполне комфортно. Просто если там начать прям разорвать руками, только руками мог, будет совсем некрасиво, и она все разорвется, точно запорусит. Потом где-нибудь ближе к югам. Так, ну буду заселяться. Это был тяжелый день перегона. Много аварий. Фур перевернутых. Ну, еду в ночлег. Хитрый лис, или как он там. Так, ну, собственно, я заселился в свои апартаменты. Двухместный и одноместный. В принципе, неплохо. Внизу кухня, там чай. Завтра ключик золотой. Спасибо. Поролоновая ручка. Импортозамещение, технология. И перевернутая тетя и фламинго розовый. Всем спасибо, это был тяжелый день. Будем отдыхать. До новых встреч. Друзья, доброе утро. Проснулся сегодня в уютной лесе. Вот. Было с утра без снега, опять начал валить. Вот решил смотреть машину. Вот как раз лед, который вчера вел потенциальному перегреву. И сейчас думаю, рвать, не рвать его. Тут все замерзло. Возможно, придется чуть-чуть расширить отверстие. Снег продолжает идти. Здесь особо не оттаяло, поэтому какие-то придется отверстия добавлять, видимо. Ехать еще долго и долго. Так, ну, периодически снег по-прежнему идет, но вот получилось. Снизу добавил пару отверстий и крайние два немножко расширил. Вот. Были до сюда, стали больше. Ну и плюс здесь почистил. Сейчас посмотрим, что-то отвалится, может быть. Сделал себе кофеечка в дорогу. Кофе, чай, все прилагается у него здесь. Спасибо Александру. Но надо ехать дальше. Не всегда получается остановиться по ходу движения.
В прошлый раз я как раз стоял с Kia Carnival, когда делал защиту, я его встретил. Встретились, как говорится, на Эльбе. Еду пить рыбки. Заказы упали мне в корзину. Здесь везде вывески рыба, то здесь, то там, но не везде можно брать. Товар на пробу принесли. Так, ну вот все, взял рыбки, я загрузил в коробки. Посоветовали, сказали, что по любой доедет. Все, спасибо, до свидания. Сказали дать обратную связь, когда едет. Постараемся. Сказали, такая свежая, что можно взять, если сейчас быстренько отвезти на Байкал, но она же будет плавать. Так, ну вот, собственно, и Байкал. В том году я летом отдыхал здесь, на этой базе. Катался на сапе, в баньку ходил. Но если летом в следующем поеду, то постараюсь сюда попасть. Но это только планы. Какие-то птицы сидят, то ли снегири, что ли, то ли кто-то на дереве. Зима проходит в глубинке. Печка, дрова, банька. Так, стартуем дальше. Еду сейчас до Култука, возьму рыбку горячего копчения покушать на сегодня на кафе Панораме. Также я пообедаю или позавтракаю. Сейчас попрохладнее, минус 6. Ехать с открытым окном поснимать. Байкал еще не замерз. Он и в конце декабря, думаю, еще будет таким. С такой температурой, тем более. Так, ну я буду настигать немного упущенное время с рыбой. Пришлось ехать 10 чуть меньше 10 километров обратно. Пока купил, потом обратно, это полчаса вылетело. За полчаса можно много пройти. Короткий световой день. Это те же самые 40-50 километров по нормальной освещенной дороге. А ночью, конечно, ехать не очень охота. Но поснимаю сейчас ледянку, пожалуй. Ранее снимал. И вот такой большое количество железнодорожных подъездных путей. Чем-то напоминает Припять и Чернобыльскую АЭС. Так, ну уже по традиции в таком заснеженном виде заехал я на кафе Панораму и позавтракаю. С утра лишь чай попил,
и стартую дальше. Посмотрим, что везут. Honda, Nissan Days, Hyundai. Буду выбираться. Скорость небольшая, но кушать надо. Кстати, вот на Култоке девушка остановилась, тоже рыбу брала. На атмосферном прет, говорит, вообще нормально. Ну, понятно, если там не 5 кабанов сидит, там 3 мопеда там на руках, 3 ящика рыбы. Вот, разговорился насчет Солио и этой, говорит, Солио, говорит, болтает вообще от ветра. И было такое, я говорю, а танк нет? Не, говорит, вообще нормально. Вот появился интерес проверить это на словах. Как приеду в Анапу, попробую снять. Тоже моя землячка уехала. Но я покушаю, поеду вдогонку. Посмотрим, как быстро смогу это сделать. Так, ну вот такой вот у меня завтрак, он же обед. Жаркое с грибочками, с зеленью и чай с медом, с брусникой. Очень бомбовский, меда прям много. Так, бон аппетит и стартуем далее. Засиделся на Байкале, но нравится тут находиться. Начинается Култукский перевал. Сзади я пошел, там фуры. Обгонять, конечно, в таких условиях очень тяжело. Наметы, снег, виражи и встречки. Такая дорога обледенелая. Зато красивые елки. Если не обгонять фуру, то едешь 50-60 километров, это максимум. Так, немного побыстрее. Небо стало ясно, это радует, по крайней мере. На данный момент новых снежных прилетов не будет. Тут работает электрика вовсю. Резина пока что радует, как держит. Pirelli, напомню. Вчера было прям пара моментов таких, прям очень выручило. Рисково обгонять. Подождем более спокойного отрезка. Еду по навигатору, видел в парочке мест где-то там пробка подсобралась. Посмотрю к моему приезду
как будет обстановка. Некоторые фуры стоят, видимо, смотрят на ситуацию. Потому что некоторые, ну, просто не могут закарабкаться, и все. Вот машина занесена снегом. Кто уже знает возможности своей машины, уже стоят где-то возле магазинов, возле заправок, там, кафешек, и пережидают непогоду. Лучше так стоять, чем где-то, например, на подъеме, и машину не бросить, и дорогу перегородить. Выбирают из двух зол, как говорится. Ну а Fit штырит 1.3, думал, как бы слабовато. Поездил, у меня мнение изменилось, у меня машина уже вся забитая, почти до верха. Видно, что она уже просела. Тем не менее, ей хватает. Это никакой не спорт-режим, там обычная дэшка. Интересно было, конечно, посмотреть, как с тем же гибридным поедет с места. Здесь 98 кобыл того же Солио, который затронули, там 4 горшка, 91 лошадь, а здесь 4 горшка тех же атмосферных и 98 лошадей. Здесь 1.3, там 1.249. Ну, бодрее бежит однозначно. Успел только о заторе поговорить. Только обогнал Ипсома, и вот, пожалуйста. Это вот как раз тот самый случай, когда необходимо заправляться. У меня 75% бака. Стекла немного примерзли. Ну вот будем ждать рассасывания пробки и любоваться кедром. Посмотрю сейчас по навигатору, что тут у нас возникло. Да, но так и есть, все фуры стоят и не спускается, потому что им нужен накат, чтобы зайти в горку. Их тут давай, конечно же, все легковые обходить. Потому что, ну, стоять вместе с фурами, как бы, ну, не совсем логично. Они не могут заехать по какой-то причине. Не переобулись вовремя. Либо резина, там, либо, ну, не подрасчитали свои силы. С ними ночевать в легковушке, ну, как бы, не очень, я думаю, сподручно. Тот грузовик, который я снимал, когда пошел на обед, то есть прошло минут 30-40, и вот он стоит. Сзади замотали, и некоторые машины тоже заматывают, потому что грязь летит, выхлоп, масла, камни, щебень от встречки летят. Может пролететь тоже, даже если машина на автовозе идет.
Буквально на днях мне знакомый прислал, как машина, целый автовоз китайцев положили на бок, которые новые по несколько миллионов, там, вот, там по 5 с лишним мультов, ну и всех бочины, то есть там все ушатанные. Вот смотрите, все траки как везут. Один сетрак везет 3 сетрака. Ясное небо, все равно снег срывается. Вот пока была возможность обгонять, все ехали, обгоняли. Можно было по первому видеть, что машины начинают потихоньку прижиматься. Все в свое время встали в карманы. А некоторые, самые прошаренные, решили там подальше проехать. Соответственно, их сейчас тягач жмет, блин, они вот полезли во всякие обочины. В снег зарываться и препятствует потоку. Немножко тоже подвинусь. Да, не самое лучшее время для перевозки такой техники, конечно. Хорошо я подзаправился и пообедал, поэтому более-менее сносно переждать заторы. А вот товарищ, который возглавил колонну из обочников, который, ну, затруднили пропуск встречки. Попал в просак. Моментальная карма, как говорится. Легковушки идут, в принципе, не мешают фурам, то есть обошли, то есть дают им проехать там. Ну, как, наверное, все друг другу мешают. То есть фурам не получается, наверное, разогнаться, а легковушкам приходится стоять, наверное, из этих фур. Тем не менее, ну, двигались все, пока вот самые торопящиеся не пошли дальше, не уперлись во встречную колонну. Ну и вот
Залезли на обочину там. Вклинились там в ряды, боком залазили там. Спокойно подождали чуть-чуть и поехали дальше. Теперь по-прежнему любуемся лесом. Ну вот, начали интервалы появляться в фурах. Все, одна прошла, вторая разгоняется, третья сползает, не зашла. И вот туда-сюда они катаются. Ты за них, все стоят. Вся дорога вот. Все, эти не залезли, он шлифует. Там встречка идет. Да. В такой вот я замес не попадал. Попробуем быстренько проскочить. И вот он встал, и все. И ни туда, ни сюда. Странный какой-то филдеровод. Да, было подозрение, что оно так будет, но спать-то тоже надо останавливаться, поэтому вчера отдыхал. Наверное, после видео
побаиваются желающих работать водителем фур. Ползет. Там от резины, походу, ничего не останется. Хотя песок сыпят, камни сыпят, но не особо помогает. Тут прям вообще усыпано все. Наконец-то я высвободился из плена. Кажется, еще не последняя пробочка была. Так, ладно, буду рулить двумя руками поспокойнее. Результаты. Езды по снегу. Таких машин уже много. Экипажи. Потихоньку подъезжаю к гостинице Паллада. Какое-то одиночное дерево стоит. Не рекомендуется в дождь под ним находиться. Так, ну прибыл я на место ночлега. Весь во льдах, в грязи. Сейчас попытаюсь на ночь, пока видно, отмыть, что можно. Уже подъезжал, минус 22 давит. Остановился в Палладе. Тут же круглосуточная столовка. Неплохая, кстати. Большой ассортимент всего. По ценам нормально все. Жилье обошлось, взял посуточно. Почасовая оплата. Что-то до 6 утра я решил пораньше. С душем обошлось что-то порядка 1500. На большой двухместной кровати. Так, всем спасибо. Ставим палец вверх и смотрим продолжение. Спасибо. Такой вот номер. Там столовка, растения, все как в тропиках. Такая вот спальная кровать. Все, что может замерзнуть, занес сюда. Всякие подарочки везу.
Ну, душ прям рядом в номере нет. Ну, немного вариантов, поэтому быстро отдыхаем и завтра стартуем.